Стерхи – одни из редчайших птиц на Земле. Их осталось около 3000. Они относятся к видам, находящимся на грани исчезновения. Родина стерхов – Сибирь. Поэтому их еще называют белыми сибирскими журавлями. Раньше белые журавли населяли весь север Евразии. Сейчас осталось 2 их популяции. Почти все из живущих ныне диких стерхов гнездятся в Восточной Сибири, а на зиму мигрируют в Китай. Небольшое количество стерхов осталось и в Западной Сибири. Они выводят птенцов в низовьях Оби, а зимуют в Иране или в Индии. Их всего 20 птиц. Наша история о том, как люди пытаются спасти западносибирскую популяцию стерхов. Поселок Брыкин-Бор находится далеко от мест гнездования сибирских журавлей, в Рязанской области. Сейчас март, который здесь еще можно смело считать зимним месяцем. Однако порой в морозном воздухе раздаются звуки, которые лучше любого календаря говорят местным жителям о скором приходе весны. Это кричат журавли, у которых наступает пора свадеб. Там, где заканчивается дорога, стоит главная контора Окского заповедника. В 1979 году по инициативе Международного фонда охраны журавлей здесь был создан питомник. Первая его постройка – этот шестигранный комплекс, где у журавлей есть и открытые вольеры, и внутренние отапливаемые помещения. Как и многие другие постройки питомника, здание строилось руками, а часто и на средства самих сотрудников заповедника. Питомник был создан для сохранения стерха, но сейчас в нем живут все 7 видов журавлей, обитающих на территории России. Всего около 60 птиц. Хозяйство большое. Поэтому некоторые сотрудники заповедника заняты исключительно в питомнике. Это сейчас еще нет птенцов, но хлопот все равно хватает. На журавлиной кухне готовится обед. Рацион у птиц очень разнообразный. Я пошел воду носить. Питомники. Да. Гришенька, я тебе творожка принесла. Тебе творожка принесла, творожка. На. Из всех видов журавлей стерхи, пожалуй, самые необычные. Начать с названия.
Стерх на немецком значит «аист», то есть имя белым журавлям дали по ошибке, настолько они были редки. Среди журавлей стерхи одни из самых агрессивных. Вообще это свойственно именно редким видам журавлей. Поставленные на грань выживания, они защищаются. Стерх – один из древнейших видов журавлей. У него длинный клюв и большая голова, оперенная только наполовину. Словно из-под птицы проступает лик древнего ящера. Птицы они северные, привыкшие к холодам и снегу, с которым по цвету практически сливаются. Белое оперение, видимо, предмет их гордости и постоянной заботы. За приведением себя в порядок журавли проводят по много часов в день, уделяя внимание каждому перышку. И все же, несмотря на видовые отличия, стерх – настоящий журавль. С роднёй он во многом схож образом жизни, повадками. Как и все журавли, стерхи танцуют. Почему танцуют журавли? Не совсем понятно. Танцы не связаны напрямую с их брачными обрядами. Они танцуют в любое время года. Танцуют даже птенцы. Возможно, это один из способов показать расположение друг к другу. Но сейчас, в брачный период, цель танцев, конечно, вполне определенная. Самец пытается привлечь внимание подруги. Пока, правда, безуспешно. Стерхи выбирают пару на всю жизнь. А живут они, бывает, до 70 лет. И каждый год он демонстрирует ей свои чувства. И каждый год она делает вид, что не до конца в них уверена. Танец обычно заканчивается изящным поклоном. Она даже не оглянулась. Но стоило ему ненадолго остановиться, она сама обратила на себя его внимание. Пару стерхи подбирают очень тщательно. Ученые в питомнике столкнулись с большими трудностями, когда сводили стерхов. Бывали случаи, что самка привязывалась к человеку и только в его присутствии соглашалась нести яйца. Чтобы сложилась пара, птицы должны быть влюблены друг в друга. Как это проявляется? Стерхи начинают жить в одном ритме. Есть, спать, просыпаться, гулять. Они должны кричать вместе. При этом самец заводит песню, а самка подстраивается, вплетает свой голос в его крики. Так постепенно в заповеднике были созданы пары, которые живут вместе уже не один десяток лет. А их птенцов ученые каждый год выпускают в дикую природу. Для заповедника пора журавлиных свадеб – это как начало Нового года, начало пути, первый шаг на котором сегодня сделали сами стерхи. Такой необычной походкой самка призывает к себе самца. Это ее партия в древнем танце продолжения рода.
Прошло 2 месяца. В вольерном комплексе питомника, который находится в Бару, вдалеке от поселка, у стерхов начинают появляться птенцы. Сегодня утром у этой пары вылупился детеныш. В кладке обычно 2 яйца, а выживает в природе только 1 птенец. Здесь в питомнике стараются сохранить обоих. Ученые забирают стершонка сразу после его появления на свет. Однако у этой самки первого уже забрали. Чтобы не оставлять ее без потомства, ей переложат яйцо от соседней пары. Вначале необходимо выманить из вольеров агрессивных самцов. О, молодец, зашел, зашел. Зашел. Чара, не надо, не буду. Перекладывать другой паре можно только яйца, но никак не птенцов, потому что родители запоминают голос своего детеныша по первому же писку и чужого не примут. Из этого яйца только начинает проклевываться птенец. Значит, успели. Стершонка взвешивают, 139,5. Все. а после увозят к конторе заповедника, где находится птенцовый блок. Самка начинает высиживать другое яйцо. Вылупившегося из него птенца стерхи будут растить сами, а сегодняшнего их птенца воспитают люди. Используется несколько методик выращивания журавлят. Каких-то оставляют родителям. Это журавли-красавки. Но точно так же и стерхи будут воспитывать своих птенцов. Конечно, они научат своих детенышей всему необходимому лучше, чем люди. Кроме одного. Журавли, живущие в питомнике, не могут показать птенцам пути миграции диких птиц. Кто-то должен провести их по этому маршруту. Например, человек на мотодельтаплане. Родившийся сегодня стершонок стал 10-м и последним по счету птенцом, отобранным для этой программы, которая получила название «Полет надежды». Каждое утро сотрудники питомника входят в роль родителей стерхов. Птенцы, которым предстоит стать дикими птицами, не должны догадываться, что их воспитали люди. На журавля, конечно, не очень похожи, но и людей в таком виде встретишь нечасто.
кормят стершат в этом возрасте 6 раз в день, каждые 3 часа. В своих вольерах малыши живут поодиночке, потому что в дикой природе один из двух родившихся птенцов убивает другого. В любом похожем на себя существе стершонок видит смертельного соперника. Эта врожденная агрессия пройдет месяца через 2, как детская болезнь. Но сейчас и на прогулку птенцов выводят отдельно. Стершонок пока одинок. В его жизни есть только родитель, человек в белом халате, из кармана которого раздается запись с курлыканьем взрослых стерхов. И птенец доверчиво бежит следом за тем, кто бы ни скрывался под этим костюмом. Пока его знакомство с миром ограничено небольшим садиком, где его покормят ягодами жимолости, моллюсками и лепестками шиповника. И так нужно гулять 3 раза в день, по полчаса, с каждым птенцом. От приемных родителей требуется большое терпение. В это время встретить в заповеднике праздного человека невозможно. Сотрудники в день меняют по несколько профессий. Кандидат биологических наук Кирилл Постельных отправляется за свежей рыбой. Впрочем, наверное, это не самое скучное из обязанностей, когда моторная лодка летит по изгибам реки Пры, оставляя позади свирепых комаров, которыми славятся мещеры. Птенцы различаются по возрасту. Родившемуся недавно еще хватает для прогулок небольшого ящика. А старших уже водят к старице реки. Это очень комариное место. Но из всех видов журавлей стерхи наиболее привязаны к жизни у воды, среди болот. Птенцы знакомятся с местами своего будущего обитания. А ряска стала новым продуктом в их рационе. Особенности поведения стершонка во время прогулки заносятся в дневник наблюдения. По этим заметкам ученые будут судить о характере каждого птенца. Как только стершата немного подрастают, их начинают выгуливать рядом с работающим мотодельтапланом. Не все могут сразу преодолеть страх перед грохочущим мотором.
Но есть и те, кто с первого раза без боязни подбегает к машине. По этой методике российские орнитологи начали работать в 2002 году. Первыми же ее применили американские ученые к своим журавлям. Результаты были впечатляющими. 90% птиц запомнили маршрут, по которому летели за человеком, и вернулись после зимовки обратно. На сегодняшний день эта методика считается самой эффективной и дорогостоящей. Не каждый год российским ученым удается осуществить этот проект. Сейчас же его успех зависит от того, насколько хорошо стершата будут проходить каждую ступень обучения. Липовая гора – отдаленный кордон заповедника. Сюда в середине лета перевезли стершат. Их детская агрессивность прошла. Здесь они начали жить вместе. Из 10 птенцов на Липовую гору привезли 8 лучших. 2 ученые оставили в питомнике. Жизнь в коллективе – один из важнейших этапов их взросления. В это время и дикие стерхи, готовясь к перелету, собираются в стаи. Стершата заметно подросли. Правда, по виду еще мало напоминают взрослых журавлей. Рыжее оперение окончательно сменится белым только к 3-му году их жизни. И глаза у них пока голубые, а не желтые, как у взрослых птиц. На Липовой горе птенцы по-настоящему знакомятся с миром дикой природы. Они исследуют его на ощупь, на слух, на вкус. Бесконечность красок, форм, населяющих его существ – все это необычно для них. Сейчас даже самые независимые из них хорошо знают, что рядом родители, которые придут на помощь, позовут, подскажут, например, чем здесь можно поживиться. Но мир не всегда будет так добр и ласков, как сегодня. И среди окружающих существ встретятся враждебные и опасные. С этим стершатам придется столкнуться самим. Впрочем, журавли крупные птицы, и врагов у них не так уж много. И главным является человек. На пролетных путях западносибирских стерхов есть страны, где на журавлей до сих пор охотятся – Афганистан и Пакистан. Но дело не только в охоте. Осушаются болота, исчезают места, где они обитают. К тому же стерхи очень осторожны и селятся лишь в безлюдных местах. Может, будущее популяции как раз за теми особями, которые преодолеют такой сильный страх перед людьми. Главное, для чего стершат привезли на Липовую гору – летные тренировки.
Здесь журавлята впервые увидели, как их родитель в белом халате с помощью шумного приспособления развил приличную скорость и поднялся в воздух. Далеко не все последовали за ним. Разница в возрасте между младшим и старшим птенцом составляет полмесяца, что сейчас для них существенно. Некоторые бы и хотели лететь следом, да сил не хватает. Поэтому вначале стершат разделили для полетов на 2 группы, по 4 птенца. В проекте используют мотодельтаплан, сконструированный так, чтобы он мог летать на предельно низких скоростях, около 40 км в час. Поддерживать такую скорость не только тяжело для пилота, но и просто опасно. Он должен быть профессионалом высокого класса. Уже не первый год участвует в проекте Сергей Заболонков, который имеет более чем 20-летний опыт полетов на различных судах малой авиации. Проходят тренировки 2 раза в день, на восходе и закате, иногда даже в тумане. В это время не сильны восходящие потоки воздуха, что удобно и пилоту, потому что машина идет плавно, и птенцам. Позже, выучившись хорошо летать, они будут ловить эти потоки, с их помощью сберегать свои силы, паря в воздухе. Пока же им необходимо просто тренировать мышцы. Так проходит время на Липовой горе. С каждым днем все больше стершат поднимается в воздух. Самый способный уже заметил, что за машиной образуются воздушные потоки, которые сами тянут следом. Как приклеенный он парит за дельтапланом. Другим приходится отчаянно работать крыльями. Цель занятий – не обучить стершат летать, они это и так умеют, а научить их летать вместе, стаей, и держаться за машиной, как за вожаком. Тренировки продолжаются около месяца, до середины августа. И однажды наступает тот день, когда все 8 птенцов поднимаются в воздух и летят за человеком. Значит, настало время стершатам покидать Окский заповедник. В середине августа из аэропорта Домодедово спецрейсом в Салехард
летят 7 контейнеров с надписью «Окский заповедник». 7, потому что незадолго до вылета один из птенцов поранился о решетку вольера, и его оставили в питомнике. С журавлями в путь отправляются сотрудники заповедника во главе с его директором Юрием Маркиным, ученые из Всероссийского научно-исследовательского института охраны природы и пилот дельталета. Началась экспедиционная часть проекта. В Салехарде контейнеры с журавлями перегружают в вертолет. Он доставит экспедицию в заброшенный поселок Кушеват, где будет разбит лагерь. Вертолет летит над Обью, широко раскинувшейся в своих низовьях. Это родина западносибирских стерхов. В Кушевате вертолет встречает начальник экспедиции, координатор национальных программ по сохранению стерхов Александр Сорокин. Еще в 70-е годы он начал заниматься изучением сибирских журавлей в группе известного советского орнитолога Владимира Флинта. Север встретил экспедицию свинцовыми тучами и пронизывающим ветром, под которым пришлось устанавливать походный вольер в Астершат. Место было выбрано учеными несколько лет назад, потому что недалеко отсюда, в 50 километрах, были замечены дикие стерхи. Это редчайшие кадры. Ведь на всю Западную Сибирь осталось только 20 птиц. Пара стерхов высиживает птенца. Что-то волшебное есть в наблюдении за дикими стерхами, за тем, как они сменяют друг друга на гнезде, за проявлением каких-то неведомых нам чувств, которые их связывают. Однажды на свет появляется птенец. Родители не сводят с него глаз. Они даже не улетают в поисках пищи, благо ее всегда можно найти рядом. Защищать птенца тут есть от кого. Настырная ворона не упустит своего случая. Стерхи внимательно наблюдают за ней, но гонять не пытаются. Очевидно, гораздо больше их беспокоят другие соседи. Группа лебедей у кромки леса. Самец очень недоволен появлением чужака вблизи гнезда. Но и лебедь не спешит отступать. Между двумя изящными белыми созданиями назревает драка. Стершата приходят в себя после нескольких часов, проведенных в ящиках. А у людей, пока на костре готовится ужин, тем, кто оказался здесь впервые, рассказывают об истории этого поселка.
Кушеват – одно из первых поселений русских в низовье Хаби, основанное еще в конце XVI века. Некогда здесь был богатый речной порт, стояла церковь, торговали пушниной купцы. Со временем на Оби выросли другие поселки, и жизнь в Кушевате угасла. Последние жители уехали отсюда в 70-е годы прошлого века. Сейчас только рыбаки и охотники посещают эти места. От прошлой жизни остались покосившиеся дома да зарастающее кладбище. В поселке жили русские и ханты. Кладбище хантов можно узнать по захоронениям в виде ящиков, куда клали покойников. В верованиях многих сибирских народов стерх был священным животным. Манси даже поклонялись ему как божеству. Благодаря такому статусу белые журавли у местных народов не были объектом охоты. Но промышленное освоение севера поставило стерхов на грань существования. Вместе с тем количество небольших поселений в Сибири уменьшается. Может, в этом есть шанс для журавлей. И отсюда, из Кушевата, начнет свое возрождение западносибирская популяция стерхов. Следующий день напомнил, что все же на дворе лето. Стершата вышли знакомиться с новым местом. Многое здесь отличается от тех краев, где они выросли. Другой лес, не такая густая растительность. Здесь живут существа, которых они не знают. Даже почвы здесь какие-то другие, более тяжелые и вязкие. И многие птенцы долго не могли отделаться от комьев грязи, налипавших на их клювы. Но это их земля, которую они должны полюбить такой, какая она есть, и вернуться сюда после зимовки. Все же в дороге из заповедника сюда они перенесли стресс. Многому им пришлось учиться заново. Особенно это стало заметно по полетам с мотодельтапланом. Неохотно птенцы поднимались в воздух. Возможно, эта их неуверенность стала причиной несчастного случая. Один из стершат погиб, попав клювом в винт машины. Это был самый тяжелый момент экспедиции. Но долго горевать времени не было. Полеты продолжились. С каждой тренировкой оставшиеся 6 стершат наверстывали упущенное. Желтая. Смотрите. Ну, это Лена. Это Лена. Каждый полет фиксировался на камеру и обсуждался учеными. Осень неумолимо вступает в свои права. После одного утреннего заморозка пожелтели деревья. Поздние шмели еще собирают свою последнюю жатву с оставшихся цветов, но птиц уже не слышно. В лесу стало тихо и пусто.
Какие-то из птиц останутся на севере, какие-то уже собираются в стаи, чтобы отправиться на юг. В это время начинают свой перелет и дикие стерхи. Длина их пути до 5000 километров, самая большая среди всех видов журавлей. Маршрут, разработанный учеными, меньше, но все равно пора и экспедиции покидать Кушеват. Незадолго до отправления журавлятам меняют кольца, старые, временные, поставленные еще в Окском заповеднике, на более прочные, те, с которыми их будут отпускать в дикую природу. Программа обучения «Стершат» с помощью мотодельтаплана предполагает их полет по пути миграции. Но на данном этапе развития проекта проделать весь путь на крыльях невозможно. Причин тому несколько, но все их можно описать одним словом – Сибирь. Здесь нет дорог, по которым можно в любое место подвезти топливо для машины. Нет площадок для посадки. Останавливаться же стершатам нужно каждые 20 километров. Дельтаплан можно посадить на воду, а вот журавли этого не умеют, не водоплавающие они. Поэтому часть пути по Оби и Иртышу журавлята проделали на палубе корабля. Время от времени ученые делали по дороге остановки для полетов. Цель экспедиции – юг Тюменской области. Расстояние около 1200 километров. Здесь еще убирают хлеб. Земли юга Сибири чрезвычайно плодородны. Тайга осталась на севере, а это край небольших увалов, поросших березовыми рощицами, колками и распаханных степей между ними. Самые низкие места заполнены солоноватыми озерами, заросшими густым тростником. Недалеко граница с Казахстаном. Дальше сухие степи и пустыни Средней Азии. Перелетные птицы останавливаются на озерах, чтобы набраться сил перед броском через аридные территории. Здесь можно встретить много разных видов птиц, но основную численность составляют серые журавли. Их сюда прилетает несколько тысяч. Для охраны птичьих угодий был создан Белозерский заказник. Сюда прибыла экспедиция со стерхами. Для орнитологов скопление серых журавлей – возможность решить несколько задач. Дальше начинаются территории других государств. Поэтому стершат попытаются здесь присоединить к стае диких журавлей, чтобы они вместе отправились на зимовку. К тому же серые зимуют в Узбекистане, а они не пролетают Афганистан и Пакистан, где на журавлей охотятся. Ученые рассчитывают, что и стерхи выберут этот более короткий и безопасный путь миграции.
Но как присоединить Стиршат к стае уже диких через птиц? полчаса после вашего. Потому что вы пока дойдете, пока протащите. Серые журавли остановились на острове посреди небольшого озера. Однако там они только ночуют. Как только светает, журавли отправляются на хлебные поля. Перед тем, как снова отправиться в путь, птицы должны набраться сил. Но каково же приходится местным фермерам, чьи поля становятся кормовой базой для многотысячных полчищ? Расставленные по краю поля пугало — лишь слабые попытки сохранить урожай. Разве что приближение комбайнов заставляет журавлей несколько сменить место дислокации. Пока журавли хозяйничают на фермерских полях, ученые решают переправить на остров Стиршат. Но сделать это нужно до возвращения серых, иначе, увидев людей, они просто улетят. Вначале предполагалось перевозить журавлей на лодке. Несколько лет назад был вырыт канал, который позволяет выплывать к озеру, минуя тростники и мель. Но вода ушла. Между каналом и озером образовалась широкая полоса труднопроходимого ила. Переносить птенцов по такой трясине займет слишком много времени. На берегу состоялось короткое, но бурное совещание с участием инспекторов заказника. Михаил Александрович, 3 загрузишь, еще раз вернешься. Ты хоть как за один раз не шуми, Куда ты в байдарку? Не шуми. Потому что журавли все сидят впереди, чтобы они... Вот сейчас три подряд на слане ставить, а потом еще раз. В результате решено было переправить журавлей самым естественным для них способом – на их собственных крыльях, вслед за дельталетом. Но плыть на остров все равно нужно, чтобы установить временный вольер и посмотреть, есть ли там площадка для посадки машины. До острова не очень далеко, но, очевидно, прибрежные мели затрудняют движение, а уже вечереет. Вот-вот могут прилететь серые журавли. Лодка, наконец, вернулась. Площадка для приземления на острове есть. Дальше все начало происходить быстро. Подготовили дельтаплан, выпустили Стиршат. Хорошо, что они все вместе, все же тренировки в пути не прошли даром, поднялись в воздух и отправились за машиной. Это их последний полет вслед за дельталетом. Чтобы они не увязались за дельталетом обратно, на острове их закроют на ночь в вольере. Вечером ученые с нетерпением ждут, когда серые журавли вернутся с полей. Конечно, птицы заметят вольеру, но главное, чтобы они не улетели.
Как только солнце стало садиться, серые потянулись с полей. Подлетев к острову, они сразу же увидели вольеру. Незнакомый предмет вызвал их беспокойство. Но все-таки они приземлились на острове, пусть и несколько дальше, чем обычно. Это уже успех. Сейчас главное беспокойство вызывает то, что серые могут сняться и продолжить свой путь в любой момент. Наши птенцы просто не успеют освоиться в стае. На следующий день, после отлета серых на поля, ученые снова отправились на остров, теперь уже чтобы окончательно выпустить стершат. Вот он, Журавлиный остров. Напоследок у каждого птенца измеряют вес, длину крыла, клюва. За 4 месяца жизни у людей стершата практически достигли размера взрослых стерхов. Вес 5-6 килограммов. Рост около 140 сантиметров. Размах крыльев более 2 метров. Все. Теперь стерхи полностью свободны. С невозмутимой важностью они шагают по новому для них берегу. А люди в это время снимают уже ненужные им халаты, как маскарадные костюмы. Родители стерхов превращаются в их главных врагов – людей. Орнитологи отгоняют своих подопечных в мир, где им нужно забыть о белых халатах, руках людей и шуме мотора. Им самим предстоит совершить самое важное – стать дикими птицами и продолжить род стерхов Западной Сибири.